мудрости. Мы будем контролировать и наблюдать до его полного роста, когда сформируется челюсть, затем только удалять зубы. То проконтролируем, как они будут расти. Возможно, они пойдут прямо и не будут давить на эти зубки, мы их оставим. Но это маловероятно, сразу предупреждаю. Пока что у нас установка зубы мудрости мы оставляем. Смотри, я покажу тебе свою модель зубы, как они выглядят. У тебя там, видишь? Покажи, как они нас закрывают. Вот, видишь, то же самое. Мы вот устанавливаем и все это будем подтягивать назад, чтобы эти зубки стали на место.